Скрипит перо, меняется реальность, переплетение теней и миражей, где правду выдают за аморальность, что недостойно человеческих ушей. А цепи рвутся, искажается реальность, венки плетутся из расколотых зеркал, как страшное без слов напоминание о знаниях, что Альт-Азив скрывал. Безумие прельстиво и заразно, как опиум, наркотик, как чума. Но как же будет жизнь однообразна, без туши, без пера и без вина?